Вы на канале Кир М. Арс М. Сегодня у нас обзор вот этого самолета, который я вам обещал в веселой субботе. Вот. Этот самолетик я вам обещал еще достаточно давно. Ну и вот на него обзорчик, потому что собрал его только сейчас. Вот на этот самолетик. Давайте начинать. Вот такой самолетик. Начнем, пожалуй, с фигурки. В этом наборе у нас идет фигурка пилота данного самолета. Этот самолет, наверное, почтовый какой-то, потому что здесь у него есть чемодан. И, наверное, чемодан с письмами, может быть, просто. Но мне кажется, что это все-таки почтовый самолет. Вот такой чемоданчик. Сделан он, как все чемоданчики, отличается одним, что ручка у него, то есть, в чемоданчиках, в лего чемоданчиках, ручка делится на две части и открывается чемодан. То есть, смотрите, ручка там разделена на две части, и половина ручки остается, когда мы открываем чемодан с этой частью и с этой частью. Вот у меня есть чемоданчики, но вот сейчас вставать я не буду, чтобы вам показать. Вот, короче, такой чемоданчик черного цвета. И фигурка. Вот такой парень, пилот. У него, получается, у нас такие серенькие штаны. Такая вот синяя рубашка с карманом. Сзади у нас принта нету. На руках тоже не запринтовано, как видите. Вот такое у него бородатое лицо. Глаза, соответственно. И прическа. Прическу я такую еще не видел, но это слубанская прическа. Наверное, какая-то новая. Ладно. Переходим к самому самолету. Такой самолетик. Так он выглядит. Неплохо катается. Но его немного перевешивает. Потому что вот эти колеса чуть, по-моему, находятся ниже. То есть, смотрите. Они находятся ниже, чем вот эти задние колеса. Вот видите? Потому что они находятся на пластинку выше. На одну пластинку. И поэтому там плохо катается. Ладно. Приступим его рассматривать. Вот так он выглядит. Вот такой вот у него хвост у нас получается. С наклеечкой. 23. Какая-то надпись. Вот такой сам хвост собранный. Здесь он выглядит вот так. Колесики. Хорошо, колесики из двух деталей слубанские, соответственно. Из вот этой белой покрышки и сама шина. Вот здесь у нас находятся вот такие детали. Опять наклеечки. Наклеечки. С другой стороны то же самое. Наклеечки. По наклеечкам еще хвост, как я уже говорил. И капот. Вот такой капот. Вот. Здесь у него есть почему-то пины открытые, на которых ничего не крепится. Странно. Достаточно с двух сторон тоже эти пины почему-то есть. А с двух сторон также ящички, куда можно положить чемодан, например. То есть вот таким образом можно туда положить данный чемодан. Отваливаются, конечно, у него вот эти колесики, но ничего страшного. Вот такие у него крылья, винты. Винты не как у лего. Отвалилась деталька, потому что немного разваливается. Вот. Винты здесь у нас собраны из такой, редкой детали, достаточно самокровной. Зеленая красная лампочка, как я уже сказала, винты. Вот так они закреплены. И крыша у нас вот таким образом снимается. И можем заглянуть внутрь. Я сниму, конечно, еще и капотик, чтобы вам показать все рычаги управления, которые здесь есть.
Вот, собственно, место для самой фигурки. Ну, сложно, конечно, ее сюда закрепить, но посадить можно. Какие-то лампочки и минус, что рычаг, типа, на котором он управляет, он сделан из ручки лего фигурки, то есть у Слубана и лего отличаются ручки. И он сделан из ручки мини-фигурки, которая крепится вот на такую штуку. И когда мы хотим ее поднять вниз, как рычаг, опустить вниз, вернее, смотрите, она просто отваливается. Вот это вот минус данного набора. Вот, так все замечательно. Поэтому лучше ее просто вот так держать и не трогать. Так, ставим обратно. Садим фигурку. И закрываем крышу. Вот такой набор. Самолетик, вертолетик. Ладно, всем пока. Вы были на канале Кир МАСН. До следующих видео. Пока!